Если я буду поднимать столько же, как и Олег Сакович, я стану чемпионом по армрестлингу. Правда ли, что если я сильнее своего соперника, техника мне не нужна? Неужели и впрямь, если у меня короткие руки и пальцы, чемпионом мне не стать? Почему мне пробивают кисть, если я закручиваю 100 килограмм? Стоит ли копировать тренировки чемпионов? Сколько нужно бороться в неделю и в каком режиме? Вот такие вопросы приходят нам от наших подписчиков, и сегодня мы попробуем на них ответить. Спонсор выпуска – компания Сила Руков. Продукция, которой уже давно пользуются именитые спортсмены. Огромный ассортимент товара. Резиновые петли, тренажеры для рук и предплечий, расширители грифа, большой выбор эспандеров и, конечно же, ручки для армрестлинга под любые задачи. Ручки на лямках, ручки с различными насадками, цилиндр, конус, эксцентрик и многими другими. Блоки, приставки к столу и, конечно же, сами столы для армрестлинга. Продукцию компании Сила Руков можно заказать на сайте silarukov.rf. Есть доставка по России. Также у компании Сила Руков есть канал на YouTube, группа ВКонтакте и оффлайн-магазин в Москве. Добро пожаловать! Все ссылки на наших друзей мы оставляем в описании к видео. Я поднимаю большие веса на бицепс, но результатов в армрестлинге это мне не дает. Мне постоянно разгибают угол. Почему? Может быть, я неправильно тренируюсь? Друзья, армрестлинг – это единоборство, где не всегда решают килограммы. Можно поднимать запредельные веса, но за столом ничего не показать. Наглядный пример тому борьба Василия Кузнецова с Алексеем Шредером и Павлом Бабичем. Ребята в упражнениях на максимальные веса в разы превосходили Василия, но опыт и превосходство в технике были на стороне Кузнецова. Когда соперник раскрывает вам угол в бицепсе, он же воздействует не только на ваш бицепс, он открывает вам кисть, открывает вам пронатор, тащит на себя спиной, растягивая все ваши остальные углы. И в совокупности это дает результат. Попробуйте поднять гантель или штангу на бицепс с опущенной кистью вниз. Больших весов в такой технике не поднять. Также и за столом. Если вам открыли кисть и выбили пронатор, ваш бицепс, какой бы он ни был сильный, просто бесполезен. Если ваша цель сильный бицепс для борьбы в армрестлинге, качайте бицепс так, чтобы подключать все мышцы. Я, например, тренирую бицепс на изогнутом грифе. Здесь включаются в работу пронатор. При выполнении упражнения дайте нагрузку на кисти. Держа их максимально загнутыми, не разгибайте руки до конца. Тем самым вы будете нарабатывать рабочий угол. И не стесняйтесь немного читинговать, включая в работу широчайшие мышцы спины. Правда ли, что если я сильнее своего соперника, техника мне не нужна? Техника не нужна, если только вы на голову сильнее своего соперника. К примеру, возьмем гориллу. Ни один чемпион Олимпийских игр по борьбе или боксу, обладая филигранной техникой, никогда не справится с этим животным. Техника позволяет уменьшить ваши физические затраты для достижения результата. Горилле против человека техника не нужна. Но мы с вами не гориллы, и на каком-то этапе тренировочного процесса мы выходим на такой уровень, где по силовым показателям мы становимся более-менее равны. И тут на первый план выходит техническое и тактическое оснащение спортсмена. Сила и техника в армрестлинге идут вместе, рука об руку. Чем вы сильнее, тем легче вам выполнять то или иное техническое действие. Неужели и впрямь, если у меня короткие руки и пальцы, чемпионом мне не стать? Длинные руки и пальцы, конечно, дают большое преимущество за столом. Спортсмен, у которого длинный рычаг руки, прикладывает меньше усилий, чем спортсмен, у которого рука короче. Я называю это принципом монтировки. Длинные пальцы плотнее и дальше берут захват, и раскрыть их намного тяжелее, чем короткие. Но если вам Бог не дал длинных рук и длинных пальцев, это не значит, что нужно ставить крест на карьере в армрестлинге. Есть примеры спортсменов, не обладающих генетическими данными, но добившихся феноменальных результатов. Например, Рустам Бабаев и Арсен Лилиев. Если у вас есть мечта, нужно идти к ней несмотря ни на что. У меня, например, пальцы вообще еле двигаются, но мне это не помешало стать чемпионом мира. Почему мне пробивают кисть, если я закручиваю 100 килограмм? Предположу, что сила пронирующего движения ваших соперников сильнее сгибателей вашей кисти. Конечно, для полной картины мне нужно видеть видео ваших поединков и выполнения вам данного упражнения.
Друзья, кстати, если у вас есть вопросы по технике выполнения упражнения или вам нужно разобрать какой-то ваш конкретный поединок, указать на ошибки, составить план тренировок, пишите мне в личку в ВК. За небольшую цену разберу, поправлю, подскажу. А в этой ситуации советую вам поменять стиль борьбы. Может быть, при использовании вами другой техники кисть будет держать лучше. Стоит ли копировать тренировки чемпионов? На мой взгляд, нет. Вы должны тренироваться по программе, которая подходит вашему уровню подготовки и вашему организму. Чемпион, у которого вы подсматриваете технику упражнения, уже точно знает, что и как ему делать. То, что работает у него, не обязательно должно сработать у вас. Каждый спортсмен индивидуален. Найдите хорошего тренера, который будет вас поэтапно вести к результату. 11-12. Сколько нужно бороться в неделю и в каком режиме? Сухожилия восстанавливаются в период до 2 недель, поэтому полноценно на всю катушку я советую бороться 1 раз в неделю. На тренировке периодически, в самом конце можно проводить легкие спарринги по заданию. К примеру, у одного спортсмена задача атаковать верхом, а у второго встречать в крюк. Не убивайте руки до сильной боли. При таких тренировках вы не сможете полноценно восстанавливаться и прогрессировать. Друзья, уже совсем скоро мы с супругой планируем выступить на Кубке Урала среди спортсменов-инвалидов в Екатеринбурге. Просим вас оказать посильную помощь нам на данную поездку. Только от вас зависит, сможем ли мы принять участие в главных соревнованиях года. Помочь нам выехать на соревнования можно, отправив любую сумму по номеру телефона, который привязан к карте 8 920 177 55 61. И помните, добрые дела всегда возвращаются. На этом все. Пишите, согласны ли вы с грандмастером или нет. Ставьте лайк, если вам понравился ролик, и не забудьте поделиться этим видео у себя на страничке в социальных сетях. Это важно. Для вас работал чемпион мира по пара-армрестлингу Зинятуллин Руслан. Текст читал Берсеркер, Курбанов Эрик, автор и режиссер Зинятуллин Руслан.